Всіх вітаю, шановні підписники глядачі мого каналу. Ось і настав час розібратися з парктрониками на замечательному автомобілі Citroen C4. Що нам треба? Нам треба відкрити задній багажник, підняти е, оцю, короче, от, в моєму випадку, вона зламана, згнивша. Його е, буде проще сложити. І під запаскою отут зліва. Є блок парактроніків. Я тут вже був, коли чистив чистий салон, і тому він відкручений. А вже придбав новий для цього автомобіля ось такий блок, коштує він 1000 гривень, тому дзинь 1000 гривень до бюджету. Значить, Що зараз я зроблю? Він витягнеться дуже просто, показувати не там два роз'ємчики. і все. Зараз я зніму і покажу, що саме в ньому несправне. Ну Скажу так, це я вже перевіряв і вже трохи колдував, коли знімав передній бампер і вирвав ось цю проводку, як би вона потрібна. Ну, Це з переднього бампера і воно виходить ну, якби від асфальт перетер, ну від оруна. Тому може в кого є. То пишіть, за розумну ціну придбаю на Citroen c 4 передній жгут проводів на пальтроніки. На 4. Не на 6, бо я на 6, в мене на 4. І є теорія, що партроніки можуть бути зараз запрацюють, якщо закодувати через лекцію чисто задній, є така можливість. Я думаю, а там подивимося. Зараз поміняю блок. и буду приступать до кодирования всех этих проблем. И еще фонарик когда не взял, но покажу уже кому надо. Вин а, крепится блок двумя гвинтиками, ну, под ключ на 10. А, для него вот эти штатные крепления. Ну, вот и все. Потребуется ключик на 10. Сейчас прикручу и разберу, кстати, покажу, что там осталось там жесть. И знаю даже, чего осталось, причину. Так, блок поставив, но зараз покажу, че я еще вирішил, что я вообще решил, что этот блок не И это выяснилось тогда, когда я делал химчистку салону. Было все так. Этот блок был, ну, стоит так, и он был не защелкнут, получается, блин, не знаю, вот, вот так. Вот так стоял. А сзади лежит запаска. И получается, Коли запаску користують, обично так заткинули і все. І в цьому випадку так і сталося. Запаска вся була брудна і грязна. І її користувалися неодноразово і тому в блокі... це я намагався оживити ще в то, то, ну, коротше, намагався оживити чи дав, чи то, в тот раз, коли бампер передній знімав е, відео, ще не вийшло, але вийде. Е, вентилятор менял. И скорее всего, за завтра выйдет перш, ніж вот это видео. И тут было тупо все грязюки. И сейчас телефон бы показать, ну тут и так не надо еще показать. Тут все сгнило. Вот там особенно внутри, прям полностью блок сгнил. Все нижние конденсаторы, микро микрорухи, все повыгнивало. И сзади також. Ну, короче, этому блоку все. И тому пришлось покупать Блок той, що я купив. Почав шукати по номеру. По номеру номіру тому що написано, ну якось воно не дуже шукалось, Просто потім біл блок c 4 Citroen і вискочила та пропозиція. Кстати, забрав в Києві одразу він коштував. Це найдешевший блок, який був. Бо на інших сайтах, яких я знаходив, він коштує під 2000 цей блок. Тому що він дає і на передній, і на задній парктроніки. Ось якось так. Повезло, так Повезло, Блок я зараз е, Да, я його перевіряв і зараз вам покажу, бо я коли його поставив, я навіть ну, код, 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 кодуванням чи легше займався і він запрацював е, назад партоніком, тому я на 100% певний, що це так і буде. Але е, прийшов через 3 дні, хотів поїхати на машині і знову шибко по паркронікам. Зараз знову на Олексію і подивлюсь, що, що за прикол. Ну, Я догадуюсь, так як є проблема з бортовим комп'ютером, екранчиком, комп'ютером, по ньому є помилка помилка по плюсу якась там, що обрив чи не обрив. Коротше, не плюси. Я думаю, що я закодував, але кодування пропало, я надіюсь, потому, що якщо не самому партроніку вже датчику партроніку вже пень. И просто он заново понимает, что он вперед и назад. И поэтому выкидаю помилку. Сейчас подъединяюсь и будем диагностировать. Посмотрим, что выйдет за ошибку. Все, Лик сухой прочитал. И да, он действительно ошибка переднего левого наружного датчика по перед, перед, перед заднего левого внутреннего датчика. Вот это, кстати, а почему? Тени ошибок говорить. Еще разочек сейчас на живую проведем заднего левого внутреннего датчика. А я ага. ну, давайте сейчас попробую удалить их, пускай будут удалены. И сразу зайдем в телекодирование. И я хочу посмотреть это телекодирование, значит мы заходим в ремонт, телекодирование. И выбираем телекодирование вручную. Э -э так, механически передняя система помощи вот отсутствует. То есть вот этот первый пункт это передняя система помощи при парктронике отсутствует. То есть ошибка. Ну как бы ошибки есть по ним, она понимает, что нет. Но в телекодировании все осталось. Значит, действительно ошибка по левому внутреннему парктронику. Так сейчас пересяду за руль и попробуем включить. А хотя мы можем уже сейчас включить без заведенного, но не, надо заводить. Сейчас пересяду, продолжим. Ну что ж, заводим машину. Этот звук еще с рулем никуда не делся, потому что я еще не занимался. И пробуем включить задний ход. Паркинг-ассистент. Fallout. А, ошибка есть. Давай попробуем перезагрузить еще раз его. Выключили. И кстати, видите, вот с новым блоком заработало. И... Паркинг ассистент. Хорошо, глушим. И опять сейчас надо будет продиагностировать. Какие ошибки оно сейчас дало. Сейчас загрузим программку и продолжим. Таком загружен, но пока ошибок нет, потому что надо, короче, почитать заново. Ошибка заднего левого внутреннего датчика. Задний левый. Ага. Окей. Включаем зажигание. Задний и левый внутренний. это получается ошибка по вот, вот этому. Но скажу, кстати, сразу. В прошлый раз, когда я подключал это, тогда, когда я вентилятор делал, <свистит> то была... Ух ты ж, не ну, ладно. Была ошибка по заднему, праву, внутреннему. И я снимал и этот задний, правый внутренний, кстати. Кстати, да он вот он тут должен быть в пакетике вот с него это с переднего крепления сейчас вот он это именно задний правый но также у меня спереди стоят патроники И сейчас впереди бампере нет вот этого крепления Я тоже его снял Потому что все равно нет еще одного крепления Где-то оно потеряно было до меня Предыдущими хозяинами И вот этот неисправный Я что сделал? Я снял с переднего И вставил назад И парктроники заработали Причем что нормально работали Именно задние, четко вообще Проездился, прокатался Но в тот день был дождь Возможно в сам разъем, попала влага. И что я сейчас сделаю? Это опять надо будет ложиться под машину, потому что нет ямы у меня нигде. Есть у меня коврик. Коврик сейчас отгоню чуть-чуть от машину от бордюрки и буду снимать. И там, блин, снизу стояли на защите, на пластиковой, сука, колхозные болты. Это прям руки оторвать тому расу, который это все сделал. Я их задолбался откручивать, они там заржавели. Там, блин, должны стоять клепки. Я поставил клепки. У меня вот есть клепки, если заказывал, вот, фиг знает когда. Стоили они, блин, ну вообще 100 штук, по-моему, 150 гривен. Вот на таких вот закруточках. Нормальные, блин, клепочки. 100 штук, 150 гривен. Ну, блять, болты крутить. Ну, это просто жесть. Там, где должна стоять клепка. Все, сейчас тогда отгоняю машину и встретимся уже, когда я буду под машиной. И вот тот парктронику прям видно, что вот этот передний, он весь посеченный, а этот задний, они даже, кстати, цветами отличаются. Эти, кстати, тоже фиолетовые. То есть, возможно, вот этот парктроник был уже менянный, потому что этот тоже фиолетовый. И вот именно по вот этому вся ошибочка. Все, он уже подготовился. Сейчас возьму свой пластиковый китайский инструмент и буду залазить разбирать там все просто тоже делал это кстати первый раз ничего там тяжелого нет главное ничего не сломать все вооружился всем чем надо было вот отверточка ключик на 10 ну и куда же без китайской жилыги и получается что нам надо ой вот это вот заклепочки уже я ставил раз заклепка. болт на 10 это штатный и с другой стороны такая самая заклепка, ну как вот здесь на краешку она стоит. Получается вот их снимаю и можно отогнуть нижнюю губу и солезть под парктроник, и рукой его. И, там есть две защелки. Ну потом как сниму, а я не покажу никак, камера туда не влезет. Ну вот в принципе у меня тут нет, противотуманки, уманки, э, защелки. Вот одна. і друга зверху і так само отогінаємо хіпертроні пальцем проталкуємо буду чистити його коротше кажучи, <сміття> зняв я його але отак так от він достався то тобто є провод я не дозащок останнього разу <сміття> і от це, мабуть і є вся проблема провод воно. є Он, как видите, сверху. Где? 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 Вот сверху и снизу. Эээ... То, что нужно пальцами выдвигать. Надеюсь, все намного проще. Это все из-за того, что в дождь я очень торопился. Намок и замерз тогда. Не хотелось захвореть. Ну, будем так сказать. Будем сказать, что все было так. То сейчас, сейчас я тогда... Бенедная, и сразу приступаем до перевірки. А что работать? Ну все, не все так гладко получилось, как думалось. Теперь я понимаю, что это да повтыкал, короче. Потому что резиночка и там надо прям плотненького вставлять с усилием и прям так просто его не вставить. Прям надо нормальное усилие. Желательно двумя руками, но так как доступа нема. То я упирал там в задний ланжерон и защелкнул. Трошки было, Теперь самое главное. Вот, вот такие вот заклепочки две. Просто их вставляем. И не надо сюда закручивать ниякие болты. Вот так вот лязь. И вот такой вот типа болтик. И они, кстати, получаются одноразовые. Он не закручивается, а вставляется. И достать уже назад проблематично. Как оказывается, но это лучше все равно, чем болт. Я просто тут срезаешь ее легенько, он по скобчикам еще. И достаешь. И все. Все. Тогда сейчас Собираю инструмент и пойдем проверять. Я думаю будет работать сто фудов. И поэтому собираю инструмент на уверенном. И иду проверять. Все, инструмент убран. Сколько ключей, да? И теперь идем проверять. Самый важный такой. Сейчас будет процесс. Так, ключи сюда. ключик. Теперь. Опа, оп, есть. Это у нас не то. Багажничек открыт. И включаем задний ход. Я был прав. Работает. по проехали и все пропало и получается какое заключение значит э, везет тем у кого пальтроники только задние э, потому что вы можете просто купить э, блок в принципе любой э, за исключением только если у вас сзади не 4 о, не 6 а 4 тут будет разница тут вы ничего уже не сработали э, І поставити це на автомобіль, і все буде працювати. Єдине, що може потребуватися, це заїхати до електрику. Якщо саме будете робити, і може самих є Lexia. Якщо є Leксія, то взагалі дуже добре, і ви можете цю функцію передніх патронів через лекцію вимкнути. І все. Ну, в моєму випадку у мене перед і зад, поэтому треба по-любому робити і перед. Хоча на що вони спереди нужны але якщо ця система є, я хочу, щоб вона працювала. Проводку іде знайду, я думаю. На Волоні, якщо з'явиться, то беруть не з'являється. Я так розумію, що із Peugeot також ця проводка мені підійде. Ну, а так Всім, кому було цікаве або полезне відео, то ставте підписку, пишіть лайк. Всім пока. А я зараз ще поміняю дорогостоючу лампочку плю. 1800 гривень Осрам. Оригинально биксинонова, чиксинонова лампа. Бо... Что оригинально? Расскажу в следующем видео.